Летающие кролики. Автор сценария Джимми Хидер. Держись рукой спереди. Забираюсь. Ой. Балансируй. К валене гни. Вот так. Я балансирую. Ну, лети. О, пришелец, я не двигаюсь. Наклонись вперед и держись за руку. Не летала. Летокопы! Квигли-выгли! Очень квигли-выгли! Квигли-выгли! А, скорее бы рассказать маме с папой. Пора лететь домой. Домой, на планету кроликов. Квак-хо! Квак-хо! Вы делали? Летали! Ты летала? О, на корабле пришельца! Нет, на летокате! На Квоме все летают! Летать! Поднимайся, тиходум! А, вернулись! Да, и еще я летала. Как здорово, милая. Помнишь, ты просил принести морковь к чаю? Да, я готовлю морковный пирог. Морковный пирог! С пирогом придется подождать. Морковь исчезла. Исчезла? Как это? Она будто испарилась. О, батюшки. Я приготовлю каштановый пирог. Все, что нам нужно, отправить кого-нибудь за каштанами. О, мы сходим, правда, пришелец? Квак, кваштаны. Вы мне очень поможете. Только вы поскорее. Я думаю, кое-кто уже проголодался. Каштановый пирог! Вперед, пришелец! Пришелец, смотри! Квак! О, кваштановое дерево! И каштаны! Это кваштан! Нам нужно гораздо больше двух орешков для пирога папы! Стой! Кваштаны! Очень много кваштанов! Да, но я не могу забраться так высоко. Жаль, что мы не можем здесь летать, как летали на Квоме. Залезь на бревно, Ванда. О! О, надо еще выше. Ке куэсто! Пришелец! Что происходит?
Попробуй еще, Ванда. Что попробовать? Бревнолет. О, как летокарта на своем гвоме. Да? Мы бревнолетим, пришелец. Бревнолетим. Не забудь про каштана для нашего пирога, пришелец. Каштаны. Это наши каштаны. Смотри, эти двое крадут орехи. Что? Ну, вам лучше исчезнуть. Мне правда жаль белки. А я думала, что все могут собирать каштаны. О, ты думала, да? Ну, теперь тебе все ясно, так? Да. Да, нам ясно. Квастите. Летим, пришелец. Бревна не летают. Да, и белки тоже. Ни каштанов, ни моркови. С чем же нам пить чай? Пирог без всего? Похоже на то, пришелец. Только если... Подожди, оранжевая трава? Это не трава! Это морковь! Извините! Вы едите морковь? Да! А откуда она взялась? Мы нашли ее! Вы случайно не у кроличьего домика под большим деревом ее нашли? Да. Да. Но ведь это наша морковь. Моя мама растила ее. Я знаю. Мы поделим ее. Одно нам, одно вам. И последнюю тебе. Спасибо. Квасиба. Морковный пирог. Морковный пирог. Пока. Если бы пришелец не заколдовал бревно, мы бы никогда не нашли морковь. И к чаю у нас бы был... Пирог ни с чем. Какое приключение! Какая удача иметь такого друга, как пришелец, Ванда. Я бы тоже хотела летать. Мамы же не летают. Мама хочет... Главное. Ура! Кекуэсто! Надо же! Я лечу! Лечу! Лечу!
большой морковный пирог уже готов. Что такое? Киквесто! Мой пирог! Кочерыжка морковная. Летающий пирог! Летающий пирог! Летающий пирог!